Вячеслав Слесарчук сегодня представлен как художник. Но мы все знаем, что Вячеслав Слесарчук у нас публицист и мастер акростиха. Так, чтобы Слесарчук не путался, что я его заставлю читать, я ему сразу говорю: Славик, помнишь, ты написал акростих на Риту Колобову? Да. Чудесно. Если ты его помнишь наизусть. Конечно. Начинаем. Да. Это была такая история. Рита меня спросила: Слава, а ты можешь написать стихотворение, чтобы начиналось на это слово и заканчивалось? Я говорю, ну, в принципе, да. Она говорит, а вот чтобы оно было об Одессе? Я говорю, ну, в принципе, тоже могу. Я говорю, Рита, слушай, там по первым буквам будет твое имя и фамилия. Она не поверила. Вот что из этого получилось. Рассвет пришел, и ожил южный берег. Исчезла вдруг тумана пелена. Тьма отступила под напором света, а город пробудился ото сна. Краса везде, сверкают тротуары, озаренные парки и сады. Луч пробежал по крышам и бульварам, отбросив ночь, остатки темноты. Быть может, есть места еще чудеснее. Однако мне милее края нет. Воспет мой город и в стихах, и песнях, а он встречает солнечный рассвет. Самое смешное, что Рита Колобова обожает Одессу. Когда я вернулась в Одессу из-за рубежа, я даже не знала, как я ее люблю. И я целовала кусты, готова была целовать пыльные кусты возле нашего аэропорта. Настолько оказалось, что я люблю Одессу. Поэтому, когда акростих как раз Одессу и отразил в моем имени и фамилии, я была поражена. Просто Славик умница. Я теперь хочу пару тоже акростихов, но посвященных осени. Изменчива, капризна дама осень, накинув свой сентябрьский наряд. Ее улыбка — это небо просень, сезон дождей, багряный листопад. Скворцы, оставив парки, улетают, а где-то ждут их дальние края. Но вот одна из птиц, покинув стаю, ей прошептала нежные слова. Желтые листья в вальсе кружит ветер, играя за ветушками волос. И ждет она любви, и ей навстречу спешит с букетом принц, и спешит из сказки принц с букетом роз. Не рассказывай тайны. Итак. И еще одно об осени, только о ноябре. Ноябрь затянулась и серой дымкой, а за окошком шуршит листопад. Дождик роняет скупые слезинки, ему, я признаюсь, по-своему рад. Желтый лист по небу кружится, деревья в нарядном убранстве стоят, а в облаках перелетные птицы тенями крылатыми к югу парят. Ах, что за осень, пора удивления, раскрасила мир, буйство красок вокруг. А если скучаешь и нет настроения, то номер мой знаешь, звони, милый друг. Супер. Это тоже посвященное родному. Я хотела бы Наталью Попиш пригласить к нам. И, наверное, мы вот таким замечательным выступлением завершим нашу музыкально-литературную тематику и пригласим нескольких художников, которые еще выдержали этот шквал поздравлений. Мы пригласим их к микрофону. Наталья Попиш. День и ночь роняет сердце ласку, день и ночь кружится голова. День и ночь взволнованною сказкой не звучат твои слова. Только раз бывает в жизни встреча, только раз судьбою рвется нить. Только раз в осенний теплый вечер мне так хочется любить. Тает луч пурпурного заката, синевой окутаны листы. Где же ты, желанный мой когда-то? Где же вы, желанные мечты
за осень, за нашу детскую. Свинцовые тучи закрыли полнеба, окончилось теплое южное лето. Одесса укрылась осенним туманом, все меньше и меньше курортных романов. Одесса укрылась осенним туманом, все меньше и меньше курортных романов. Желтые листья над дюком кружатся, как легкий развеянный пух. В ковер они пышные под ноги ложатся и все застилают вокруг. Мелкие капли дождя прибивают к земле этот сказочный рой. Деревья золотыми головами качают и сыпят листвой. Я люблю этот город в золотистом уборе, Тещин мост и бульвары, и Черное море. Родился и вырос на этом просторе, здесь познал свое счастье и радость и горе. Родился и вырос на этом просторе, здесь познал свое счастье и радость и горе. Желтые листья над дюком кружатся, как легкий развеянный пух. В ковер они пышные под ноги ложатся и все застилают вокруг. Мелкие капли дождя прибивают к земле этот сказочный рой. Деревья золотыми головами качают и сыпят листвой. Еще не умолкли в парках фонтаны, а ветер холодный срывает каштаны. По улицам старым, скучая, гуляю под грустным дождем всей душой отдыхая. По улицам старым, скучая, гуляю под грустным дождем всей душой отдыхая. Желтые листья над дюком кружатся, как легкий развеянный пух. В ковер они пышные под ноги ложатся и все застилают вокруг. Мелкие капли дождя прибивают к земле этот сказочный рой. Деревья золотыми головами качают и сыпят листвой. И сыпят листвой. И сыпят листвой. Спасибо большое. Наверное, здорово, что мы можем наших китов иногда вытягивать вот так вот на берег. Мы их заставляем себя привести в порядок, забыть об отдыхе, взять гитару в руки и вот так вот выйти и выступить. Андрей Егорнов — это такой подводный вариант, он сидит у себя, ну скажем так, со своей музой рядом. Его муза здесь присутствует, замечательная, удивительная, с удивительным именем Вера. Фантастика, она ему дает веру в жизнь, вы знаете. Женщина, которая вот настоящая славянская женщина. Вот ему повезло, он такой вот любимчик Бога. Но он сидит и корпеет, и он там и музыку сочиняет, у него столько вариантов, и все это в компьютере. А вот иногда мы его вытягиваем и слышим вот отблески этого творчества. Это замечательно и здорово. Я хочу сказать, что сегодня дебютировали сразу несколько художников у нас здесь, в каминном зале. И мне хотелось бы, чтобы каждый из них сказал пару слов. Именно те, которые впервые. Поэтому мы начнем с леди. Чудесная наша Екатерина Богданова. Вот приветственные слова ваши, несколько слов, так сказать, на счастье этого каминного зала, этой галереи «Ракурс». Выходите к нам. Ощутите тепло огня. Да, оно чувствуется и в тех рядах тоже, да. Я очень рада приветствовать собравшихся вот в нашем сегодняшнем признании в любви нашему городу. Я очень благодарна Рите за приглашение. Я архитектор по образованию, и
так сложилось, что я работаю сейчас в другой отрасли, поэтому можно сказать, что я художник-аматор. Там есть несколько моих акварелей. Вы посмотрите мои впечатления о сегодняшнем собрании. Чудесно, с удовольствием. Я очень рада приобщиться к такому. Я надеюсь, вы будете частым гостем у нас. Спасибо вам. Спасибо. У нас есть пленеры, у нас целая серия пленеров. Я надеюсь, что мы вас будем вытягивать Спасибо. из вашей совершенно серьезной области в нашу совершенно несерьезную творческую область. Итак, я хотела бы здесь еще Александра Шуйского услышать, потому что он тоже впервые дебютировал здесь со своей работой, а впереди у него персональная выставка, я очень ее жду, это тибетская тематика. Это потрясающий человек, который пишет удивительные картины. Александр Шуйский, пару слов. Спасибо. Для меня, конечно, удивительно, что вот на одном квадратных нескольких метрах то есть аккумулировано столько красок, звуков, цветов, идей, эмоций. Вот, конечно, Рите огромное спасибо. Она может это все объединить, соединить, как бы Да, есть такой. дать оттаять людям душой, как бы, да. Вот она вот как аккумулятор, Спасибо. я не знаю. Умничка. Спасибо. Просто огонь. Просто солнце, просто Вася. Все подряд. Спасибо большое. Очень приятно. Я надеюсь, ты готовишься к персоналке. Мы ее задумали для дома Рериха, но я вынашиваю коварные планы все-таки здесь сделать первый, скажем так, просмотр. Вот, поэтому, если у нас получится, я очень рассчитываю, что ты выберешь нас. Очень хорошо, спасибо большое. Итак, Александр Шуйский нам сказал свое слово приветствия. Я хочу сейчас пригласить вторую леди, она первая по жизни, это неимоверная женщина, которая безумно любит жизнь. Это дизайнер одежды, это замечательный, ну все про себя сама. Итак, это Алена Журинова. Добрый день. Рада всех вас увидеть, повстречаться, познакомиться. Недавно Безумно приехала, рада. где была? В Италии, во Франции, в Турции, Я везде, много сейчас путешествую, Да. но с большим удовольствием возвращаюсь в Одессу и понимаю, что я буду жить в Одессе. Мы же здесь, ну, Потому конечно. что все зовут, все страны говорят, ты нам нужна. Ничего. Я А у нужна нас здесь, Одессе, конечно. и Одесса нужна мне. И такую атмосферу я нигде не встречу больше, Еще. только в Одессе. Вы знаете, мне повезло, что я вошла в эту маленькую кучку Узкий круг избранных. избранных, и я в том числе. Я сегодня отменила все свои мероприятия, все свои дела, потому что я понимаю, что я сегодня опять получила море эмоций, море вдохновения. Я не знаю, любовь в наших сердцах, Рита, Конечно. наверное, она во всем чувствуется. А мы открываем тайну. Да. Мы 26 числа делаем здесь персональную выставку Алены Журиновой. Я вас всех приглашаю, буду очень рада вас видеть. Здесь будет очень феерично. Я хочу, чтобы сегодня, 26-го, будет выставка живописи у Риты, а потом я могу поехать или в Париж на выставку. Ничего страшного. Но Рита будет первая, она будет девственна. Мы это выдержим. Главное, что мы первые. Я ее Спасибо. обожаю. Спасибо. Спасибо вам большое. всем, я жду вас 26 октября. на выставке. Огромное спасибо. Перед Вячеславом Сысульчуком, который первый сегодня тоже впервые Да, здесь так я стартовал, ученик. перед Алена. тем, давайте, наверное, Вячеслав Сысульчук скажет пару слов, потому что он тоже дебютировал здесь со своим этюдом. Но я хочу сказать спасибо Алене Журиновой. Без нее бы я это не написал, потому что это моя учительница. Да, Вот я его потому что- училка. Да. Она меня, скажем так, Вдохновила. вдохновила, нет, она помогла даже, она даже моей Молчи, рукой писала. молчи. Не выдавай маленькие Я женские показывала тайны. штрихи, писал ты. Ну, вообще-то Я же да. должна была тебя натолкнуть. Направить, все правильно, женщина Ну, шея. вообще-то да. Ну да. Ну, Почему ты вторую свою спасибо. картину не представила? А потому что сегодня была тематика осени, не море. Мы ему дали возможность просто представиться, а дальше мы, может быть, будем работать. Рита сказала, над что этой темой. тематика осень. Всё. У нас не было места, если честно. Мы просто уже решили, что не будет перебора. Если будет Я думаю, что вторая- будет еще очень много Да, мероприятий. я где тоже. Я можно думаю, что я показать еще к этому свой времени творчество. напишу еще. Ты более сказал нам картины. спасибо. Да, конечно. Спасибо. Я вам скажу, ребята, что мы вас тоже благодарим. Каминный зал каждому из вас рад.
У нас есть еще одна дебютантка, удивительная птица Феникс, которая покорила просто всех в зале на Гридовском фестивале. Это театрально-сценический момент. Скоробогатая Сильфида. Она представлена здесь двумя маленькими картинками, я их поставила как раз в промежутке, и она меня просто удивила своими талантами, потому что действительно великолепная сова, вы ее видите, она просто живо смотрит и наблюдает за нами. Это если учесть, что у нас знаменитый Сивоплясов подарил нам чудесную чеканку собственного изготовления. Это чеканка именно Евгения Сивоплясова. А сейчас Сильфида, как всегда, хороша. Если кто-то помнит, ну, конечно, помнят, почивший 2 мая Гун Виктор, он меня вообще донимал. Он просто мне звонил в 3 часа ночи и говорил: слушай, у меня рифма пошла. Ну и все, и в 3 часа ночи Колобова должна встать. А мама говорит: кто это? Что случилось? Что случилось? Я говорю: мама, спи, это поэт. И все, и мы читали до утра его рифмы. Итак, Сильфида, пару добрых слов. Я счастлива, что мы собрались в такой уютной, теплой обстановке, что нам Бог небо дал возможность. И Труханов, он это все воссоздал после огня. Да. Да, и так, наш мэр. Мэр чудесный, спасибо ему. За то, что мы смогли собраться и в такой замечательной атмосфере. Эти замечательные картины, они несут добро в жизни, и это чувствуется. И это так уютно, так хорошо. Спасибо большое. Для меня очень важно ваше мнение. Спасибо огромное. Вы знаете, через некоторых людей иногда с нами говорит Бог. Поэтому, когда вот люди как кажется: ой, какой странненький, но потому что он говорит уже совсем на другом языке. Поэтому, когда эти люди говорят на других вибрациях, они для нас могут быть странненькими, но иногда мы слышим истину. Поэтому, а еще, когда она приятна нашему уху, Боже, это такие истины в первом исполнении. Спасибо большое. Весело летает голубь тут, всех тягостей земных не замечая. И небеса он чувствует уют, красоты всей земли с небес обозревая. Неведомая ему людская суета, порхая, счастливо полетом, птица та. Чудесно. Спасибо огромное. Сестра таланта. Я вас обожаю. Дамы и господа, сегодня еще один дебют, даже 2. Первый дебют – это, конечно, наша самая юная участница экспозиции Кира Егорнова. Вы сможете увидеть ее поделочки, которые она сегодня впервые в жизни представила на суд зрителя из бисера. Вы сможете потом это все увидеть и даже с ней пообщаться. И, конечно, наша юная звездочка, которую мы можем сегодня тоже пригласить и сказать свое слово, это наша Николь Бруни. Всем привет, друзья! Осенний снег, желтые листья, летящие памяти вслед. Как давно я тебя не видел, мой прохладный морской рассвет. Кормить чаек с рук у причала. Утром дыхание мое отрада волной встречает, нравлюсь я ей давно. Один на один, человек и море. Безмолвна беседа двоих, оно прибоем все слух ласкает, а он все кормит чаек земных. Хорошо. Однажды вечером в мягких носках тело будет тепло, в душе ли. Ты захочешь зеленый чай, залить им все бреши внутри. Ведь осень пришла, сквозняки покричат. Что согреет тебя внутри? Плед ли, кот ли, в обнимку подушка? Давай-ка, знаешь, не будем спать, иначе сам ты себя на мушку. Всего лишь пора прохлады. Мы как-то ее проживали, помнишь, с шарфами, ветровками, летающими зонтами и теплыми руками в перчатках. Здорово. Правда скрыта за гранитными гробницами, за лживыми лицами и медицинским почерком. И если сам не начнешь копать развалины среди ночи, так и останешься с глянцевой брошюрой из многоточий.
Чудесно. Одиноко, грустно и тянет восточным дымом. Я создал фимиам для того, чтобы просто было, чтобы запах дурманил воздух. Сотрясал простые частицы, напитывал жизнью автора, озаряя седые страницы, небытием или просто мыслью. Про ее густые ресницы. Я ведь ее, знаешь, выдумал для того, чтобы ей присниться. Благодарю. Супер! Спасибо большое! Девочки, я очень люблю цветы, но я хочу вот этот букет потрясающий, чтобы каждый из вас ощутила чудесный, ну, все-таки вот такой осенний аромат. Вы считайте, что от Маргариты получаете с желтого букета, каждая загадает желание, и Маргарита с удовольствием будет молиться за вас, чтобы это желание исполнилось. Булгаков Это- бессмертен. Булгаков бессмертен, мастер тоже, и Маргарита тоже. Поэтому я очень рассчитываю, что каждому из вас это принесет тепло и, конечно, море удовольствия.